Листья падают, листья падают. Стонет ветер, протяжен и глух. Кто же сердце порадует? Кто его успокоит, мой друг? С затихченными веками я смотрю и смотрю на луну. Вот опять петухи кукарекнули в обосененную тишину. Предрассветная, синяя, ранняя, и летающих звезд благодать, загадать бы какое желание, да не знаю, чего пожелать. Что желать под житейскую ношею, проклиная удел свой и дом? Я хотел бы теперь хорошую видеть девушку под окном, чтоб с глазами она васильковыми, только мне, никому-нибудь, и словами, и чувствами новыми успокоила сердце и грудь, чтоб под этой белой лунностью, принимая счастливый удел, я над песней не таял, не млел, и с чужою веселою юностью о своей никогда не жалел.